Приветствую тебя на моем канале. Сегодня я хочу проверить, сколько можно заработать на собирательстве вещей для убежища и тайниках. Тест будет за долг и на локации приток. В этом ролике ты узнаешь, насколько выгодно заниматься собирательством и какие проблемы у этого способа. Новые игровые режимы уже настал кейс. На сайте обновили апгрейды и контракты. Только посмотри на эти анимации. С помощью апгрейдов ты можешь сделать снарягу дороже в несколько раз. Апгрейдить хоть до штурмы, хоть до гаусс-пушки. Или запили контракт, чтобы обменять несколько предметов на один, стоящий в 2 раза дороже, чем все предметы контракта. Врывайся в StarCraft X с топовым снаряжением из обновленных кейсов с самым сочным дропом. Переходи по ссылке в описании, открывай бесплатный кейс и выводи выигрыш прямо на аккаунт в игру. Спросишь как? При помощи сталкоинов. Если хочешь стать лучшим в новом СК, тебе понадобятся сталкоины. За сталкоинами на StarCase. Ссылка и промокод в описании. По закупу я беру свой стандартный набор, тут особо много не нужно, кроме бафов. Снаряга тоже стандартная. Хоть я и могу одеть танк, авангард или зивку, но я привык бегать в Сатурне даже на ПВП локации. Ну что ж, погнали! Okay, let's go. Сейчас, кстати, 1:30 ночи, я уже немного устал. Надеюсь, не вырублюсь во время съемки. Бегать буду в этой области, мне обычно хватает ее, чтобы залутать полный инвентарь. Я лутаю не только тайники, но и любую другую мебель. Вот как в этом кухонном. Пусть здесь почти все дешевое, но когда насобираешь нормальное количество, можно продать. Не помню, где находятся все тайники, так что лутаю все, до чего дотянусь. Вот этот тайник я не люблю забирать, потому что сложно перепрыгнуть. Обычно после первой попытки бросаю и иду дальше. Вот и сейчас так случилось. Хотя сейчас и 5 ночи, или для кого-то утра, но люди все равно бегают собирать тайники. Вжух камушек, что-то интересное попалось. Здесь вроде есть еще один тайник. Ах да, вспомнил. Нужно опять перепрыгнуть. Да ну его! Худшие тайники с таким паркуром. Дошел до небольшой вышки и словил перегруз. Раньше выбрасывал пластины и патроны, а сейчас уже особо ничего не осталось. Так что забрал последний сейф и пошел на вынос. Сейчас не буду разбирать, что залутал, просто скину все на персоналку. У меня только свободный этот слот с шизой. Думаю, мое барахло здесь лишним не будет. По сути, все то же самое. И маршрут тот же. Обыскиваю домик за домиком, нахожу квантовый генератор. Думал, повезло, но на тот момент еще не знал, что квант теперь стоит копейки. До конца эксперимента буду думать, что это что-то ценное. Проверил еще парочку домов. Потом пошел на завод, а после него в ангар и на вынос. Ничего интересного. Вот что получилось за 2 ходки. Явно нет миллиона, поэтому нужно еще ходить лутаться. Но сейчас уже 5 ночи, и я нереально хочу спать, поэтому пока что перерыв. Бум! Магия монтажа. И уже день, а я готов к новым ходкам.
Все как и в предыдущие разы. Обыскивал дом за домом, находил более-менее ценные вещи и выносил. Единственная разница — теперь здесь постоянно бегали заветовцы. Я в здании, а они чистят споты. Вот один пробежал. Второй, и так еще несколько раз. Прежде чем перейти к результатам, хочу порекомендовать свой телеграм-канал. Там публикую новости, розыгрыши и голосования по теме следующего ролика. Также у меня есть Boosty и Patreon, где ролики выходят на день раньше, чем на Ютубе, и без рекламы. Теперь к результатам. Вот что у меня вышло за все эти забеги. На этот фарм ушло 90 минут. Сейчас отложу более ценные вещи и начну считать. Продавать все на аукционе мне лень, да и слотов свободных нет, а на Твинк перекидывать не хочется. Поэтому просто посчитаю вещи по минимальному прайсу на аукционе. Итак, канистры с бензином по 4000, пропан 6, дизель и метан 20, пластиковые бутылки по 4000 за штуку, в сумме на 88 тысяч и так далее. Не думаю, что вам будет интересно смотреть эти подсчеты, поэтому перейду к более глобальным результатам. Из вот этих вещей я заработал 1 миллион 104 тысячи, если бы продал. В это входит и мусор на продажу скупу. Остались еще вещи, которые мне даже лень считать, так как они ультрадешевые. Здесь максимум будет еще 200 тысяч. Продав и посчитав все это, у меня вышло еще 1 миллион 15 тысяч. В целом получилось 2 миллиона 119 тысяч заработанных денег за 1,5 часа собирательства, плюс еще сотня другая за те шмотки, что даже не хотел считать. В целом на этом способе можно неплохо заработать. В среднем около 1,5 миллиона в час. Делал я все это на ЕУ, а мой знакомый проверил на РУ. И результатом на РУ стало на 400 тысяч меньше. Так что учитывайте это тоже. Однако у этого метода есть серьезные недостатки. Первый – конкуренция. Даже ночью, когда я фармил, люди все равно бегали лутать тайники. После этого ролика конкуренция, скорее всего, станет еще больше. Второй недостаток – это утомительность процесса продажи всего этого хлама на аукционе. Это очень долго и геморно. Если ты готов к этим трудностям, то собирательство может стать хорошим источником дохода. Но будь готов к тому, что потребуется много времени и терпения, чтобы справиться с конкуренцией и постоянно продавать найденные вещи. На этом мы с вами прощаемся. Пока.